Алексею. Два радостных события. Я начну с первого, если возможно. Решением муниципалитета Хайфы, управлением абсолюции Юлии Штраем, эта галерея названа именем Ильи Гершберга. И я думаю, что это очень важное событие, достойное событие. И это был удивительно достойный человек. И я думаю, что многие, кто здесь сегодня его знали лично, удивительно скромный человек, удивительно обаятельный человек и очень творческий человек. Если кто захочет посмотреть его снимки, его, так сказать, работы вот здесь в классе, потом можно будет подойти. Семья позаботилась и принесла, вот Таня здесь и дочь. Поэтому позвольте поздравить всех с открытием галереи. И второе, сегодня у нас радостное событие, выставка семьи Волковых. И, пользуясь случаем от Юлии Штраем, заммэра города, я хочу вас наградить, фотохудожника Ирину Николая, за большой личный вклад в общественную и культурную жизнь нашего города, страны. Желаю вам крепкого здоровья и благополучия. Вначале мы снова думали дать вам 2 грамоты и 1, но решили, что, так сказать, семья же. В спальне повесить. А сейчас, пожалуйста, кто хочет сказать хорошие слова в адрес, так сказать... Я начну. Лёва, давай. Так, ну что я хочу сказать. Вообще мне в жизни повезло. В общем, Николай начал свой творческий путь, можно сказать, рядом со мной. Я ему где-то вначале помог. Конечно, меня удивила Ирина. Она вначале носила за мою сумку и штатив. А потом, смотрю, у нее появились птички. Я очень рад был. Я желаю, во-первых, творческого долголетия, творческих успехов. А вот эту девочку, дайте ручку вашу, мадам. Я поздравляю с днем рождения. И еще по поручению московской организации я хочу тут вручить пару дипломов. И первый диплом вот я вручу Борису Беленькому. Спасибо большое. Подожди. Подожди, Боря. А теперь я хочу представить Борю Беленького. Он тоже организатор, ставит сюда. Он организатор московской выставки. И там. И пусть он вручит московский диплом. Он у нас министр иностранных дел. За участие в фотовыставке «Взгляд из Хайфы 2». Это уже 2-я фотовыставка. Ну, Ирина Волкова, разумеется. То же самое за участие в фотовыставке «Взгляд из Хайфы 2». Спасибо большое. Евгений Бердянский, который не присутствует. Веня Бенакима. Энена. Так. Вильям Шейхман. Вильман. Нету. Тоже. Ксения Сандлявская. Тоже не видно. Можно мне передать, я ей отдам, она рядом Да, работает. пожалуйста. Так, Ирина Поляцкая. Я ей передам сам лично. Так. Клара Нейкова. Тоже Здесь? должно быть. Тоже нету, да? Максим Агидар еще Должен где-то подойти. в Испании, наверное. Или он Нет, же здесь? уже Должен приехать, да? вернулся. Так. И кто тут у нас еще? Борис Беленький. Да, Борис Беленький. Что я хочу сказать, это у нас уже родилась традиция. Московская выставка еще висит в Хайфе, если кто желает ее И посмотреть. в Москве, в авангарде еще И в висит Москве наша висит выставка наша из Хайфы выставка. до сих пор. И еще объявление интересное. 24 числа приезжает сюда профессор города Харькова. Он был много лет в Антарктиде. Андрей Утец. Да, я его не знаю, мы с Борей его не знаем. Но он приедет, привезет выставку. Здесь будет 24-го выставка его, с Антарктиды. Посвященная Антарктиде. Да. Так что 24 в 7 часов мы приглашаем вас еще на одну выставку. Вы не пугайтесь, что у нас пошел вот такой вал, выставка за выставкой. Это уже традиция. А сейчас поздравляйте товарища господин. В первую очередь я хочу поздравить мою любимую жену с днем рождения. А, скажем так, с некоторых пор это уже не просто жена, не просто товарищ и друг, а старатель по нашему общему увлечению. И эта выставка, это первая выставка, но она подходит какую-то определенную черту под те годы, которые мы что-то когда-то снимали, и то, что уже на взгляд других людей у нас кое-что получилось. Спасибо вам всем, что вы пришли на выставку.
Я надеюсь, что вам понравится. А мы Да, уже попробуем, понравилось, чтобы очень у нас была следующая. Спасибо вам. Ну давайте я уже это сам. Да, поздравляйте. На правах одну фамилию. Поздравляйте. Волковым от Волковой. Живите долго. Дашеньки, повернитесь счастливы. Подождите, на сюда. Поностальгировать. Пропустите главную вот дочь. Опустите, не, нормально, вот так вот держать. Чтобы было видно лицо. О, вот так. На фоне выставки снимается. Да, это муки наши. На меня смотрите. На всех смотрите. Я хочу сказать два слова. Я хочу поздравить свою мамочку сегодня с днем рождения. Сегодня такая у нас еще совместная вместе с выставкой. И я вам всем очень благодарна, что вы сюда все пришли. Я очень действительно рада, что у моей мамы есть столько знакомых, друзей. Поклонников. Спасибо вам. Ну и что? Поклонников. Спасибо вам огромное всем. Друзья, радуйтесь выставке, чувствуйте себя как дома у себя. И всегда двери Бейт-Оле открыты. Спасибо. Вот еще. Душевательный, красивый, самый милый и счастливый, очень добрый и роскошный, в жизни легкой и несложной, быть, конечно же, и страстной, где-то в меру даже властной, жизнерадостной,